Так, студия Сент-Джон Парк. Первый этаж с камином. Мебелированная. Вот, хорошая. С балконом. Площадь хорошая. Сейчас выйду на балкончик покажу. Сейчас вот раз. Балкончик хороший. Это вот входная группа. И получается сюда выходит на парковочку. Здесь соседи вот делают ремонт. Будет все облагорожено. Вот такая большая студийка. Так, получается, вот мы заходим. И здесь зона отдыха, камин рабочий, кухня, микроволновка, духовка, шкафчик и душ. Получается, бойлер, большой бойлер висит. И здесь так.